Добрый день, меня зовут Алексей, канал Карпов Декор. А сегодня обзор готового объекта. Как вы видите, это каминный портал. Покрытие мальта, эксклюзивное декоративное покрытие с эффектом мокрого шелка. Покрытие авторское, многослойное. Вот такой вот красивый рисунок закладывается в несколько слоев. Дальше все это дело укрывается перламутром, в данном случае глянцевым. Выглядит, конечно, просто фантастика. Покрытие однотонное, вот. Ненавязчивым образом пролезает рисунок. В зонах, где свет будет падать интенсивнее, рисунок будет проявляться больше. В данном случае было решено выбрать один из самых светлых оттенков перламутра, который только может быть. Поэтому цвет такой серебристый, с легким таким ванильным отливом. Вот. Но именно вот этот ванильный цвет, его, конечно, можно будет увидеть только в вечернее время при искусственном свете. Потому что в дневное время, как видите, падает свет. Вот, и, конечно, все везде переотражается перламутровым свечением. Выглядит очень красиво. Покрытие очень долговечное. Вот. Оно паропроницаемое. Имеет способность пропускать через себя влагу в виде пара. Очень приятное тактильно. На этом покрытии не остается отпечатков пальцев. Можно реставрировать. Поддается реставрации. Также еще хотел бы сказать, что все эти покрытия из коллекции Карпов Декор, они все безопасные. Все имеют допуски к использованию в детских учреждениях и больницах. Все экологичные. Приятная особенность еще есть в том, что эти покрытия не впитывают запахи. По сравнению с даже самыми фирменными брендовыми обоями, которые способны накапливать в себе фоновые ароматы. В данном случае, если у вас шеф-повар или курите, ничего страшного, стены запах впитывать не будут. В предложении помимо мальты, мокрого шелка или глянцевого перламутра есть также очень красивая коллекция Милана, где используется матовый шелк. Коллекция Велютта под натуральный бархат. Есть также очень красивая фактурная коллекция, называется Чертоза. Вот, поэтому, в принципе, цветовая палитра очень большая, и каждый может выбрать себе тот оттенок, который ему больше понравится. Рисунок очень сложный, наносится вручную, очень длительным, кропотливым образом. Поэтому фрагменты, которые, казалось бы, на первый взгляд схожие, они не имеют повторений. Они могут быть визуально похожи в концепции общего рисунка. При этом вы нигде не найдете совпадающие один в один фрагменты.
В данном случае покрытие практически гладкое. Невероятно объемное, но при этом оно практически гладкое. Это тоже вот очень интересный эффект обмана зрения. Когда в помещении укрыты все стены, идет переотражение света, стены принимают часть оттенков мебели. Смотрится, конечно, очень красиво. Невольно пропадают углы. Но, наверное, я очень грубо выразился, а углы помещения становятся менее видными. Тоже интересно, поэтому уходит так называемый эффект коробки, который присущ помещениям, в которых есть обои. Ну или любое другое покрытие, где рисунок однотипный и повторяющийся. Здесь, как вы видите, все переливается, все размытое. Очень красиво. Вот, ну, наверное, все. На этом сейчас обзор мы закончим. Вся подробная информация есть на сайте. Звоните, с удовольствием отвечу на любые вопросы. Всем хорошего дня. До встречи. Пока.